Здравствуйте, меня зовут Стас. Сегодня мы будем обозревать будильник от компании Dadget. Итак, начнем с подсветки экрана. Это минимальная стоит. Нажимаем на эту кнопку, становится средняя подсветка. Нажимаем на эту, самая яркая подсветка. Так всего удобней. Итак, а теперь сама подсветка будильника. Нажимаем на эту кнопку, и у нас белая. Если тускло, можно добавить от 1 до 20. Сейчас покажу 20. Вот она 20. Просто жмете на эту кнопку, и вот он, яркий будильник. Если же не нравится, можете переключиться вот так. Здесь яркие переливы цвета. От зеленого к голубым к другим цветам и так далее. Выключим, чтобы нам не мешал. А теперь одна из самых классных функций. Здесь можно включать будильник сам. Вот, я сейчас включил пение, всякие звуки. Итак, слушайте. Это ночные сверчки. Под них я не просыпаюсь, под них я засыпаю. Также, если слишком тихо, сзади есть такая штучка. Можно подбавить громкость и можно убавить. Чтобы включить следующую мелодию, нужно нажать сюда. Под эту мелодию лучше всего просыпаться. Пение птичек, как никогда раньше, может вас разбудить. Это море. Если кто-то соскучился по летним каникулам или мечтает на них отправиться, и никого у них никогда не было, это музыка для вас. Чайки и море. Спокойствие, спокойствие. И последнее. Лучше не слушать маленьким детям, потому что эта музыка намекает на маленькие дела. Дальше это помехи, не то. А теперь... спорта, допинговой программы в российском спорте. Это радио. Осторожное движение. Культура поведения на... В общем, вот такой вот будильник. Он очень классный, мне нравится. Спасибо всем, кто посмотрел. Удачи. Пока-пока.